Я спрашивал, можем ли мы давать рекомендации, я хотел вот такую рекомендацию дать. Но, по моему мнению, она, в общем-то, стоит, для того, чтобы ее рассмотреть. Это касается вопроса, как организовать доступ до экологической информации. Вы знаете, что эта тема очень непростая. простая. Вроде бы инструменты есть, и вместе с тем эти инструменты не работают. Дело в том, что проблема еще в том, что экологическая информация ведь она концентрируется не только в управлении экологией, она еще по другим управлениям, может быть, державным органам или муниципальным органам. Ну, например, вот я был руководителем, ну являюсь региональным руководителем такого мониторинга проекта, как доступа генеральных планов. Вы знаете, что генеральные планы содержат очень большую экологическую информацию, которая позволяет нам прогнозировать перспективы экологического состояния окружающей среды в соответствии с тем, как будет градостроительство производиться, как промышленные предприятия будут как кажется, развиваться, где можно, где нельзя, какие земли забираются, какие нет. Вот. Это, я считаю, очень важно. Это наши экологические права, знать эту информацию. К сожалению, как выяснилось, доступ до этой информации практически перекрыт. У чиновников нет желания давать эту информацию. Они ссылаются на то, говорят, ну, поскольку это муниципальный заказ, это собственность муниципальная. Мы не обязаны вам давать эту информацию. Мало того, доступ генеральных планов еще перекрыт э, такой казуистической возможностью, как э, секретная информация. Понимаете? Причем это настолько перекручивается, что то, что не секретно, подпадает под понятие секретности. Одну минутку. Так вот, чтобы этого не было, я предлагаю поступить следующим образом. Вы знаете, что Вопросы вопросах регуляторной политики, те проблемы, которые были с оформлением разрешительных документов, хорошо были, так сказать, разрешены путем создания позиции. Вот я считаю, что таким же образом, когда вот частные предприниматели, средние только регистрируются, они дают всю необходимую информацию, она проходит по соответствующим разделам. Вот точно такой же должна быть и обратная сеть. Вся экологическая информация концентрируется в тех или иных местах. Далее, вот через додвинные центры, мы не должны никуда идти. Мы даем информационный запрос только в этот додвинный центр. И пусть они добры, сами вызначают, где взять ту или иную информацию, которая нам потребна. То ли это генеральный план, то ли это то, как, как, какую нагрузку на окружающую среду дает то или иное предприятие, тем более мы будем знать, как действительно то предприятие отчитывается. Потому что бывает так, что нам говорят одно, в отчет идет другое, а на самом деле вообще третье может происходить. Вот. О том, как работают инспекции, мы об этом говорим в другом разделе, это не касается. Поэтому у меня такое предложение, поддержать его и действительно пусть органы, значит, наши власти подумают о том, чтобы мы могли такую информацию прийти единожды в этот дозвенный центр, послать запрос, и нам готовят такую информацию, которая нам потребна. Спасибо. Шановные, э, мы скажем, что мы теряем зараз фонд э, инспекторит э, по экологичной инспекции. Я пропоную организовать в рамках этой встречи инициативную группу, яка видит на себя координационную роль от разных мест и а, сможет выработать цього э, питання рекомендации по выработке заявы на правительство э, насчет э, законопроекта В напрямку вирішення цієї проблеми. А також я можу ще запропонувати, щоб ми зробили якийсь координаційний комітет, тому що тут присутні представники дуже таких, ну, великих міст, де ми могли б скоординувати свої дії на цю тему і змогли би в кожному місті зробити ну, певний окремий проєкт з. Проблем екологічних, якийсь, мабуть, паспорт цього регіону, в якому ми могли б як в проекті обоснувати кількість потрібних інспекторів.